крыло от старой доброй сотки Audi 100. Проблема вот такая вот у нас. Вот. Дырочка. Что же внутри? Внутри мы имеем тут шпаклевочку вот старую. Вот она вот. И такой вот неприятный металл. Ни хрена себе. О! Вот, пожалуйста. Вот такой вот кусочек у нас тяжеленький. Кто-то пожертвовал шпаклевкой. Можно было бы просто заварить. Что я и буду делать с этим крылом. Итак, что мы имеем? Мы имеем крыло, вырезанный вот такой вот кусок беспонтовый. Вот он, с дырочками, да? Ставить будем вот такой чеканенный. Потом сюда должен подойти вот так. Опа. Еще чуть-чуть подбить, подчеканить, и должен он встанет, и вот будет такой вот крылышко. Шпаклевка сделала. Поехали дальше. Ну вот у нас вставочка варена. Конечно, тут очень много шпаклевки старой и краски. Ну а так это вот выглядит, ну, как-то более-менее, но шпаклевать все равно придется. Вот все готово к шпаклевке. Вот так вот это все выглядит. Риска есть, все обточено. Вот живая шпаклевка здесь тоже имеется. Мы на нее наложим. Вот как-то вот так. Беленькое, все сухое, тепленькое. Будем накладывать. Шпаклевка и грунт. Шпаклевку забыл заснять. Так что показываю уже в грунте. Но если посмотреть вот с этого ракурса, то видно ореол у нас от шпаклевки. Вот наждачки. Сейчас попробую. Вот у нас. Вот они вот. Ну, в чем суть? Это сейчас я все зашкурю и буду уже красить. Пока подсушится возле печки. Ну вот, собственно, имеем готовую крашеную деталь. Беленькая, гладенькая, глянцевая, красивая. Никаких орелов, ничего у нас тут нет. Есть такие просто пылинки, которые убираются с помощью полировки. Так что вот как-то так вот. Как оно выглядит изнутри, сейчас покажу. Секундочка. Вот. Все обработано. Кислотный грунт, обычный акриловый, антигравий. Тут так все жирненько. Можно потом чем-нибудь жирненьким тут еще нанести, и она вообще ничего не зацветет. Ну, хотя, конечно, когда-нибудь она зацветет, но не совсем скоро. Так что как-то вот так вот.